планах написать, значит, книгу о муниципальном образовании города Костерево. И, в общем-то, наши работники, конечно, подключились к тому, чтобы нам найти, предоставить материалы, которые бы заинтересовали непосредственно наших жителей. Вот. И вкратце, конечно, мы собрали данные о нашей организации. Конечно, нам очень жаль, что нас не дожили до наших лет такие вот люди, которые владеют ситуацией вот о школе, непосредственно о лицах, которые возглавляли город, приносили, как говорится, ему свои плоды. Но мы, в общем тут силами смогли собрать. И вот, в общем, история тоже Костеревского городского потребительского общества, она насчитывает тоже не один десяток лет. Но изначально, как бы у руля у нас стояли такие вот люди, как Неделяев. Вот, он у нас работал председателем непосредственно вот Костеревского сельпо в военные вот годы. Конечно, во время Великой Отечественной войны. Да, во время Великой Отечественной войны он уже работал. Вот, конечно, его потом и в дальнейшем, после войны, также он продолжал трудиться в этой системе. И, конечно, самые большие такие вот на его плечи легли заботы восстановления. У нас в то время с вами были в село, до деревни, было мало, и поэтому у нас была как бы сельская кооперативная торговля. Но все вы представляете, что товар доставлялись на лошадях, да, сами они грузили, сами выгружали, все делали сами наши работники. Да мы, в общем-то, по сей день наши работники делают все сами. Поэтому иногда, кто приходит в систему кооперации из других, как говорится, отраслей деятельности, очень для них это странно, что у нас как бы мини-директор, заведующий магазином, старший продавец магазина, но она делает у нас все. И товар принимает, и выгружает, и раскладывает, и продает, и денежные товарные отчеты составляет. То есть и сохранность, значит, ценностей наших, как говорится, несет ответственность за сохранность этих ценностей. Вот, поэтому в дальнейшем, вот с 53 по 62 вот год, это мы, конечно, тоже вот, учитывая то, что у нас немножечко времени как бы еще есть, уточнить некоторую информацию, мы, конечно, будем продолжать работать с тем, что мы наработали какой материал, и данные, которые у нас будут, конечно, обобщаться, и что-то, если это изменения, мы, конечно, сразу будем вам сообщать. Руководил потребительским обществом Герасимов Сергей Иванович. Вот. Он, конечно, также активно решал вопросы, поставленные перед потребительской кооперацией, но потребкооперация во все года была кузницей кадров. И в то время она как раз была кузницей кадров для колхозов. Потому что видно было, вот именно заметные люди были, кто работал на этих должностях, и, в общем-то, у нас вот много людей ушли руководителями колхозов и совхозов, потому что, как мы все знаем, коллективизация сельского хозяйства была в то время, да, то есть нужно было чем-то население наше кормить, как говорится, поэтому из наших вот рядов, как говорится, были вот такие вот выдвинутые люди на руководящие должности. Ну, верным помощником был у него Тихонов Владимир Николаевич. Вот. Ну и он также потом, после, когда у нас ушел, значит, в один из ведущих, кажется, колхозов Герасимов, то возглавил Тихонов. Он работал, правда, он работал заместителем у него по торговле. Вот. И 2 года он все-таки руководил потребительским обществом. То есть смог, не побоялся трудностей возглавить этот участок. Но с развитием инфраструктуры города Костерево развивалась потребительская кооперация. Конечно, большой вклад внесла Марья Степановна Сахарова. Вот мы ее все знаем, она пришла в систему кооперации работать в 1943 году, но начинала она почему-то у нас с Петушинского потребительского общества. Даже Союз потребителей как-то он назывался. Вот так у нее как раз стоит в книжечке печать. Вот, поэтому она начала трудиться в 1943 году. Но затем был период, она уходила в комсомол, потом обратно вернулась в систему кооперации, работала продавцом, а с 50-го года ее назначили директором универмага, вот, который у нас выразится в той стороне. Там теперь. Вот. И она, в общем, длительное время нас тут руководила. Ну, тут, наверное, да, с 50-го года, а уже, наверное, с 53-го уже, да. Вот она где-то на протяжении 3 лет работала директором универмага. Ну, и проявив свои способности, как исправление потребительского общества отметила ее знания, как говорится, стремление постичь новое. Ее назначили тогда председателем правления вот Костеревского ГАРПО, Костеревского сельпо, рабкопа, как он в то время, в общем, был. Но Марья Степановна такая, она общительная по натуре, трудолюбивая, ответственная, требовательная к себе. Что хочется сказать, что Марья Степановна наша принимала участие не на одном съезде, а на нескольких, и Российской Федерации, и Советского Союза. Она была лично знакома у нас с Косыгиным. И когда она была на этом съезде, мероприятии, они с ним лично встречались, и в беседе она попросила у него автомашину.
И автомашину дали Костеревскому совхозрабкопу. Вот. Хлебную, как она просила, потому что были проблемы тогда еще. А не сейчас, как бы у нас вот сейчас только немножечко как бы полегче на протяжении 10 лет стало. А в то время было очень сложно. И поэтому Марья Степановна не успела как-то домой доехать с совещания, а вдогонку уже и машина пришла. Вот. То есть как бы она вот болела, не лично вопросы решала, а вот именно вопросы, которые были нужны, главнее стояли для предприятий, для сельского населения, чтобы как бы их лучше обслужить и качественнее. Вот. И поэтому вот то, что у нас в основном вот построено, вот сейчас осталось, и мы продолжаем укреплять материально-техническую базу, конечно, вот многое было сделано руками Марии Степановны Сахаровой. Конечно, здесь, если говорить, то это много, тут на нескольких листах, вот только о ней. Вот, то есть, как бы она дала начало строительству всех, которые у нас на Галуше, микрорайоне, что у нас на вами на Полевом. Этот же магазин, который у нас на Боромина, мы назвали по речке его Липенко, магазин-то Липенко. Вот почему. Вот, да, поэтому как бы у нас ассоциировалось это понятие, да, что река Липенко, и мы назвали магазин Липенко. Но я прям записала, что предложение конференции о том, чтобы переименовать этот магазин. Вот. После, конечно, Марья Степановна, потом универмаг у нас здесь с вами построили. То есть, как бы очень много. Еще хочется отметить то, что Марья Степановна, она вышла с такой инициативой, когда здесь была воинская часть. В свое время она расформировалась, а хлебозавод был у воинской части. И вот Марья Степановна тоже смогла найти общий язык, уговорить руководство воинской части, и хлебозавод был передан Костеревскому совхозрабкопу. То есть, вот как бы вот, это вот такая у нее вот жилка, она как бы не то, что вот и коммерческая, и умение вот работать с людьми, как бы находить даже подход как бы вот к руководящему составу. То есть это все вот дало свои плоды в определенное время. Ну, здесь, как уже отметил изначально Александр Михайлович, что действительно очень гремели наши ярмарки, базары, выставки, распродажи. Вот, то есть, конечно, очень много этому уделялось внимания и времени. Действительно, выезжали на полевые станы, на животноводческие эти фермы. В общем, все это всем более так постарше поколения все знакомо, да, поэтому как бы это вот приходилось на долю системы кооперации, то есть это вот работа вся. Конечно, сложно было, людей не хватало, как и сейчас, как у нас вот недостаточно, испытываем недостаток в кадрах, но в то время все-таки тоже нужно было найти людей, вот именно чтобы они смогли вот работать в такой вот сфере. Это нужно любить людей изначально, потому что вот обслуживание, оно как раз вот и есть, что бытовое, что система кооперации, что школа, медицина. Это изначально, конечно, нужно любить вот людей. Поэтому хотелось бы, чтобы вот как бы такими профессиями обладали вот именно такие люди, которые не только себя любят, но и других. И, ну, так, собственно, система кооперации продолжала развиваться. На смену Марьи Степановны Сахаровой, когда она ушла у нас на заслуженный отдых, пришла Ольга Ефимовна Рябова. Тоже, может быть, нам тоже так ее многие помнят. Она почти 6 лет у нас работала. Да, в деревянной конторе как раз они там что-то находились. Но Ольга Ефимовна, может, немножко другого склада как бы вот была женщина. Она такая была очень интеллектуальная, такая, она вот грамотная, тихая, так вот как-то она как вопросы эти вот так вот решала. Вот. Но она, конечно, постаралась сохранить то, что у нас было уже наработано Марьей Степановной, поэтому вот. Но затем уже Ольга Ефимовна то ли по силам там семейных обстоятельств, она просто не смогла работать здесь в коллективе, она перешла к нам в райпотребсоюз, потому что у нас считалось в то время это же повышение по должности, вот. А на смену пришла Наталья Борисовна Белова, которая длительное время тут руководила, с 1984 года. В общем-то, по сей время мы знаем, что она у нас возглавляет наше районное потребительское общество. Вот, то есть, конечно, сначала, вот я говорю, с 1984 года она возглавляла Костеревское совхозрабкоп, потом уже городскую Гарпо Костеревская. Вот. Не забываешь, что у нас Костерева вообще-то? Нет, не знаю, она даже вот помнит, что у нее в этом году будет 25 лет, как она работает руководителем, начиная вот с 84-го. Вот, поэтому знает. Но я так думаю, что вы, наверное, замечаете, что мы... Поэтому и сказано, что петушкам как бы предпочтение больше отдается, да? Но все равно мы продолжаем работать, трудиться, обновлять наше предприятие, потому что действительно сложно работать в такой ситуации. Очень много коммерсантов, это, конечно, хорошо, это нас как бы подстегивает. Мы, в общем-то, и довольны тем, что есть такие лица. Конечно, если причем мы платили налоги бы одинаково, все остальное бы делали, было бы еще приятнее. Так, Валентина Анатольевна, да. Значит, поскольку как бы к вам попозже всех обратились, у нас к вам предложение. Конечно, в течение там месяца, двух
заработать материалы, которые Да. вы хотите представить. Информацию, да. Ваши материалы будут достойно представлены, потому что мы знаем, что райпо всегда занимает большой вес и на территории города Костерева, и в целом районе. Приведу даже пример маленький. Сегодня у нас присутствует здесь и Нина Кузьмична Макарова, и Лобова Татьяна Ивановна, люди с большой активной жизненной позицией, которые не только всегда поднимают свои вопросы, а всегда за народ. Да? Да. Поэтому это первое. Второе. Сегодня в Совете народных депутатов Петушинского района самая большая фракция – это Петушинского райпо. А это говорит о том, что кадры именно Петушинского района влияют на политику администрации Петушинского района. И многие решения, которые принимаются, они именно проходят через руки этих депутатов. 4 человека из 19. из 19 человек, 4 человека депутаты Петушинского райпо. Это говорит о многом. И поэтому с ними считаются. Кстати, в Петушинском райпо, и еще было Костеревское, когда Горпо, вообще существуют определенные традиции. У них больше всего развито это профсоюз. И до сих пор он существует, в отличие от многих организаций, которые забыли, что это такое. У них продолжаются оставаться смотры, конкурсы художественной самодеятельности. У них очень уважительно относятся к своим ветеранам, которые уже сегодня по 10 лет не работают в Петушинском райпо, и они их не забывают, почитают, поздравляют, награждают, выезжают на дом. Это не у каждой сегодня организации, предприятии есть такая категория, так поставлена работа, чтобы помнить, кто у них работал и 10, и 15 лет тому назад, и юбилеи, и дни рождения, и какие-то определенные события. У них эта работа поставлена. И поставлена неплохо. А у нас порой даже человек уволился, месяц, 2, год, и забыли. Вот у них это, понимаете, настолько все хорошо сделано. И сегодня в Петушинском райпо целый ряд работников с Костерева. Да. С города Костерева. И главное, они не там, не грузчики и не разгрузчики, а именно в аппарате управления. Это тоже очень приятно. И, кстати, да, действительно, это большая армия Петушинское райпо, более 300 работающих. 500. 500 работающих. И правильно, если сложить налоги, которые выплачивает райпо в этой рыночной ситуации, то их налоги равны всем предпринимателям, частному бизнесу около 40 нашего миллионов, Петушинского Александр района. Михайлович. Около 40 миллионов. Да, около 40 миллионов. 2008 год заплатили. Еще можно, частные предприниматели все вместе даже такие налоги не выплачивают. Поэтому мы считаем, что, во-первых, огромное вам спасибо, что вы вот так активно приняли участие в нашем сегодня рабочем совещании. Второе, попросим вас ваши материалы доработать нам внести, особенно нам будут интересны и Косыгин, и первая машина, и фотографии, домашние архивы. Кстати, когда мы пригласили руководителей, почему мы руководителей пригласили? Потому что за вами стоит целый коллектив. За коллективом стоят родственники, друзья, близкие, знакомые. И поэтому материалы нужно собирать не только, руководитель, а что я могу дать? Немножко шире. Руководитель, это ваше дело организовать эту работу. Потрясти домашние архивы ваших сотрудников. Вот там в том числе и райпо. Я считаю, что где-нибудь к концу июль. К июлю. Потому что у нас там свой международный праздник, День кооперации. Нам нужно как раз июль будем готовиться к материалам награждения. А к июлю, к концу, да. И нынешний этап Петушинского района тоже нужно отобразить. Ваше устройство, переоборудование, ваше прекрасное строительство хлебозаводов и тяжелые дни перестроечные, когда талонная система была. И кто спасал-то? Райпо спасал. И сегодня, смотрите, открыто целый ряд магазинов, глухих деревень. Вот, допустим, только взять Пекшинское поселение, 65 деревень. Пекшинское поселение. И сегодня ни один частник не желает открыть магазин за 30-40 километров, потому что бензин больше сожгет. Петушинское райпо работает и где выгодно, и где невыгодно. То есть и они сегодня не просто работают. У них сегодня там и библиотеки, и парикмахерские, и, под заказ привозят не только предметы райпо, и, других... Службно-бытовой техники, там все, и мебель, строительные материалы, конечно. Мы хотели, чтобы это было отражено. Хорошо.
довоенный, постараемся. Мы просто сейчас вот сами тоже разузнали этих вот людей, кто у нас Да. был руководителем, мы постараемся это тоже найти. Ну Вот и связь. сейчас понятно, что мы хотим, да? Да. И вот Черненко Кузьмич, у нас одна из наших работников, которая была награждена первой орденом Трудового Красного Знамени. Вот. И еще Зайцев у нас был. Но у нас начальник гаража был. Работал в Костереве, на Коминтерне, потом у нас он почти 20 лет проработал. Вот они с ним Кузьмич, наш железный Татьяна Ивановна, как бывший заместитель председателя Петушинского райкома, вы это самое подключаетесь. Прошу, они сейчас распространить до конца ваши Да. конференции побудут. Если что будет, они мне тогда еще Потому что Валентина Анатольевна каждый раз теплеет, а через вас, Да. А можно ли доклад взять? значит, Пока, Я вас культурно да. покину. пока вот Валентину Анатольевну провожаем, есть такое предложение попутное, да, встречное. Вот, безусловно, тот материал, который будет опубликован, вот как бы, чтобы он не был таким, наверное, сухим, это мое, может быть, личное предложение такое, собрать истории, может быть, каких-то очевидцев, кто работал с людьми, которые были у Галины Семеновны в докладе, да, отражены. Вот сегодня, да, не секрет, вот говорят, что, да, вот Ирина Григорьевна Калинцева, главный врач, да, начинала свой рабочий день с котельной. Приходила, и оттуда все мгновенно водители прям рассыпались, потому что она приходила и таким генеральским тоном наводила порядок. Вот Михаил Иванович, да, вот сходит из разговора, что приходил, говорит, где будем строить, Михаил Иванович, цех? Ну, сейчас давайте посмотрим, и шагами отмерял, так и строилось, так и делалось. Может быть, это миф, выдумка, вот, Нина Викторовна говорит, что нет. Да? Я знаю, что Татьяна Васильевна говорит, проводил так партком на комбинате, что Михаилу Ивановичу приходилось надо подражать и поволноваться. Вот. И сегодня интересный факт, да, про Марию Степановну Сахареву вот рассказали, что она, оказывается, была знакома с Косыгиным, просила машину. Вот такие вещи, которые люди, то есть, подчеркивают, да, индивидуальность костеревцев, какую-то особенность, что ли, были бы интересны, и книгу бы это дело, в общем-то, оживило, это было бы очень интересно, поэтому в этом направлении тоже поработать, может быть, кто-то какую-то курьезную ситуацию припомнит, да, вот такой паркет Владимир Павлович, областной администрации. Вот говорят, что петушки были построены, да, петушки были построены, в общем-то, и многие говорят, что, в общем-то, когда комбинат был в расцвете сил, и гора вся построена, да, за счет комбината. И вот сегодня, я думаю, вот моему поколению очень надо удобно утереть нос петушинцам, когда сказать, слушайте, вообще в наших домах живете, о чем мы с вами разговариваем. Такие вот курьезные ситуации, мне кажется, это очень оживило и добавило. Нет. Да, конечно, когда комбинат был союзного значения и крупнейшая налогооблагаемая база, то, конечно, многое было построено и развивался Петушинский район за счет комбината Коминтерна. Но когда было тяжелое время в городе Костерево, то, значит, в определенные моменты, когда шли перекосы в ущемлении финансирования города Костерева, Владимиру Прокопьевичу, новому руководству района, несколько раз приходилось это напоминать. Что было время, за счет Костерева жили. Но вот комбинат рухнул, значит, пока он тут отдельные предприятия становились на ноги, нужно в этот был момент помогать Костереву побольше, чем, допустим, кому-то. Поскольку у нас было одно градообразующее предприятие, в отличие, допустим, от других городов. Я хотел бы сейчас слово предоставить председателю районного совета ветеранов Великой Отечественной войны Коптелову Сергею Васильевичу. Сергей Васильевич, 5-7 минут. Сейчас я хотел бы рассказать, как говорится, о некоторых фактах участия воинских подразделений, которые находились на территории поселка, в то время еще Костерева, теперь железнодорожной станции и окрестных деревень вокруг этого поселка Костерева. Я как помню еще перед войной здесь, потому что мой родственник был командиром, как здесь, офицером зенитных артиллерийских частей на полигоне. Здесь все время, еще в 1938-1939 году, здесь формировались части, обучались, формировались части артиллерийско-зенитных подразделений здесь. А во время уже с началом войны здесь уже стали формироваться подразделения танковых частей.
конкретным эпизодом этого периода нужно сказать, что было участие этих танковых подразделений в историческом параде, посвященном 24-й годовщине Великой Октябрьской социалистической революции. Это 7 ноября 1941 года в Москве. Там, поступив в город Костерево, здесь более 100 танков. 4 это ноября за 2 дня были сформированы, обеспечены, как говорится, боеприпасами, горючим и всем снаряжением. И 6 ноября через деревни у нас, значит, здесь Волосово, как вот здесь и с выходом на шоссе двинулись в Москву. На приостановке в деревне Волосово наш участник войны Фомин, колонна остановилась, и командир приказал о том, чтобы в 2 часа ночи, это вечером они выехали, в 2 часа ночи они должны быть в Москве. Парад состоялся в 8 часов утра. Вы знаете и знакомы с выступлением Иосифа Виссарионовича Сталина, о котором было известно даже всему миру, о том, что и наш советский народ, и наша армия, они, находятся в боевом состоянии и не потеряли никак морального духа здесь. Поэтому готовы защищать нашу столицу Москву. Враг в это время находился в 30 километрах от Москвы. И вот Костерево, как нужно сказать, очень подходящий, как говорится, или даже близлежащий пункт формирования и сосредоточения войск, для того, чтобы для быстрой доставки на передовые позиции, он был и использован для этих целей. В 1942 году Сталин было дано распоряжение о том, чтобы организовать танковый полигон здесь. И вот уже с 1942 года здесь стали формироваться танковые бригады. И особенно этот факт подтверждается тем, что генерал-полковник Драгунский, дважды Герой Советского Союза, в книге воспоминаний «Годы в броне» описывает боевой путь 55-й танковой бригады, формировавшись в Костерево. Она стала гвардейской, ордена Ленина, краснознаменной, ордена Суворова и ордена Хмельницкого. Далее ей было присвоено звание Васильковской. Участвовала в битве под Москвой, защищала Тулу, в сражении на Курской дуге освобождала Курск, освобождала Украину, воевала на Букринском плацдарме под Киевом, брала Житомир, Тирасполь, Львов, освобождала Польшу, а также сражалась за Берлин и Прагу. В октябре 1942 года в районе Костерева был сформирован 212-й отдельный танковый полк, который участвовал в боях за освобождение Украины, ведя бои в районе Киева, Сумы, Старого Оскола. В составе полка в качестве санитарного инструктора служила жительница Костерева. Это Колядина Вера Михайловна. К сожалению, она 2 года тому назад, даже 2,5, она умерла. Жила она в Петушках последние годы, там очень, наш ветеран, заслуженный. И
орденоносец. В конце 1942 года в Костереве был сформирован первый гвардейский краснознаменный механизированный корпус, который размещался, штаб которого размещался в доме, ну тогда еще клуб был, а после, значит, стал у нас уже и Дом культуры, да, по-настоящему вот здесь. Этот корпус сражался на Псковской земле, воевал за города Великой Луки, Невель, освобождал Смоленскую землю, участвовал в боях на Курской дуге, освобождал Белгород, Харьков и Красноград, за что и получил почетное наименование Красноградского. Затем корпус воевал на вражеской земле в районе Штеттина, Кострицы и дошел до Берлина. Из состава корпуса 48 человек его воинов стали героями Советского Союза. В составе корпуса в качестве медсестры старшиной медицинской службы служила жительница Костерева. Последние годы работавшая секретарем комсомольской организации, это Ланская Сусанна Иосифовна. Наверное, кто еще работал на комбинате, наверное, должны знать ее. Мы ее знали. На территории Костерева формировались и другие танковые части. Многие жители Костерева служили в танковых частях. Среди них Столбов Николай Алексеевич командовал танковой ротой. Участвовал в освобождении Белоруссии и Прибалтики. Семенов Федор Семенович служил в танковой бригаде. Участвовал в Курской битве. Артамонов Иван Иванович воевал в 3-й танковой армии. Ермолаев Анатолий Васильевич командовал танковым батальоном, участвовал в освобождении Белоруссии и другие костеревцы участвовали. В связи с приближающейся датой, товарищи, 65-й годовщиной Великой Победы, наш районный совет ветеранов предлагает, мы и раньше об этом думали, понимаете, Александр Михайлович, о том, что у нас 178-й бригаде танковой, также штаб у нас формировался во 2-й средней школе, мы оформили мемориальную доску. Поэтому я думаю, что и здесь, в Костереве, нужно обязательно увековечить, еще, может быть, пополнить данные этих частей всех. И я говорю, и здесь пополнить, и восстановить справедливую, память об этих героических, наших танковых частях, да, или нет? Это будет очень хорошим примером для нашей молодежи, для наших, учащихся школ, для того, чтобы, это сделать. Я думаю, что это не так уж очень и, материально потрудит, но в то же время это имеет значение, очень большое значение у нас. Так что я думаю, что наше предложение, я не буду очень задерживать, так или нет, но наше, я думаю, предложение найдет отклик в нашей администрации и в Совете ветеранов города, так или нет, я думаю. Спасибо. Сергей Васильевич уже нам некоторые материалы о том, в чем выступал, уже передал 2-3 года тому назад. Значит, поэтому мы вас с большим удовольствием пригласили. Вы были инициатором в этом. Я считаю, что Великая Отечественная война в истории Костерева еще недостаточно материала. Есть, конечно, материала очень много у Галины Семен-Дубновой, но тем не менее мы хотим, Алла Анатольевна, пометьте, сделать для того, чтобы эту работу провести к юбилею, об увековечении памяти и более достоверные были еще материалы. Мы сделаем еще запрос в Министерство обороны, в Музей Великой Отечественной войны, и есть материалы, есть запросы, отзывы, посмотрим, и райвоенкомат, можно облвоенкомат. То есть эти материалы будут не лишние, когда пришлют достоверные за подписью архивные справки. Хотя такую работу уже была проделана, но для более полного объема по выступлению Сергея Васильевича. Значит, я хотел бы сейчас еще слово предоставить главному врачу
Соськину Александру Романовичу, которая история больницы, вы уже знаете какая, но история больницы пишется сегодня. Уважаемый- Поскольку, подождите, Александр Романович, впервые за всю историю Костеревскую городскую больницу возглавил полковник. И для нас это очень важно. И поэтому дела в больнице стали продвигаться в положительную сторону. Больница была, кстати, очень хорошей в определенные времена своего существования. Вы знаете, что в начале больница была на улице Вокзальной, да? Рассчитана она была на 75 коек. Главным врачом был Серебренников Андрей Платонович, заслуженный врач Советского Союза. Один из двух заслуженных врачей Советского Союза, которые работали в Костеревской городской больнице, да? Вы знаете, что материалы по нему есть, уже подбирались, они имеются в ваших делах, поэтому говорить долго не буду. Больница рассчитана была на 75 коек. Вот представьте себе, что и еще в то время больница была на 75 коек. С 1974 года коллектив, возглавляемый Калинцевой, переехал во вновь построенную больницу. Из 1974 больница наша была рассчитана на 220 коек в составе 5 отделений. Кардиология, терапия, неврология, детское инфекционное отделение. Да, а вот когда Серебренников Андрей Платонович возглавлял, больница имела в своем составе хирургическое, терапевтическое, гинекологическое, детское, родильное отделение. Блестящая работа. Вот. Значит, ну, с 88 года, знаете, возглавлял Эргард Александр Иванович. С 94 года больницу возглавила Богатова Наталья Анатольевна. В настоящее время в больнице 70 коек, неврология, терапия, кардиология. В течение истории больницы в ней трудились, кроме двух заслуженных врачей, вы знаете, Калинцевой и Серебренникова, множество других высококвалифицированных специалистов. Это Бухалова Лариса Гавриловна, Бурдуль Николай Михайлович, медицинские сестры Таланова Галина Николаевна, Шишаева Лидия Васильевна, Западнова Надежда Андреевна, Куфаева Александра Ивановна, Куземка Татьяна Петровна, Зайцева Елена Дмитриевна. Обо всех можно говорить много, но материала надо собирать. Поэтому работа не закончена, она только начинается. Спасибо, Александр Романович. Поэтому я попросил бы здесь присутствовать еще и Березницка Ирина Алексеевна. Значит, как бы тоже мы к вам обращаемся, Александр Романович. У вас очень много сотрудников, которые сейчас на пенсии, многие из них не работают, но располагают такими хорошими фотографиями. У нас есть и фильм, допустим, по Костеревскую больницу, и когда Калинцевой Нина Григорьевне вручали звание, присваивали почетный житель Петушинского района. Значит, поэтому мы хотели бы эти материалы до конца подсобирать, и вот так июль месяц все-таки представить сюда в администрацию, поскольку, чтобы пошла бы уже полная обработка. Хотя часть материала уже нам представили краеведы. Да, поэтому нас этим будет интересовать история не только положительная, история нужна и те этапы, которые то или иное учреждение переживало, трудности. Да, и сейчас есть определенные трудности, есть определенные перекосы, но нас, допустим, радует, минуточку внимания, что Костеревская больница, вопреки всей реформе здравоохранения в России, по сокращению все-таки получила лицензии. Значит, буквально на днях произведен ремонт на 3-м этаже и переехало нейрологическое отделение. То есть на сегодняшний день коллектив Костеревской городской больницы мобилизовался и выполняет те минимальные функции, которые отведено в масштабах района, области и страны. То есть те задачи, которые им сегодня поставлены, они успешно выполняют. И планы стали выполнять по фонду МС. То есть у Костеревской больницы появилась жизнь. И это все почувствовали. Спасибо, Александр Романович, за то, что вы нашли время и пришли к нам сегодня. И значит, то, что у вас ежедневно много работы, мы вас еще и напрягаем познать историю того учреждения, которое вы сегодня возглавляете.
Значит, сейчас бы я хотел бы предоставить слово, тоже так же, как всем 5-7 минут, это Клену Владимир Петрович. Владимир, сюда пройдите. Вот еще один человек. Уважаемые товарищи, все мы от каждого выступающего черпаем материал, которым богат наш город. История нашего города – это история практически комбината, вековая история наших людей, кто живет и трудится в нашем городе, вековая история. Это история предприятия, которое из кустарной мастерской превратилось в широкомасштабные, в крупнейшие предприятия в текстильной и легкой промышленности страны, которая поставляла свою продукцию более 2000 потребителей, потребляли продукцию комбината. А всего, я скажу, выпускалось свыше 7000 наименований и типа размеров продукции. Это был гигант. Это комбинат был кузницей кадров. Достаточно сказать, что кроме тех руководителей, о которых мы все знаем, значит, с мала до велика, Песцов Михаил Иванович, Ковнат Юрий Михайлович, Григорьев, ничего не говорилось, Василий Николаевич, значит, все. Были руководители, которые возглавляли цеха производства, мастера. И эти кадры росли и учились на комбинате, в своем техникуме, и потом работали руководителями предприятий. Город, в котором мы сегодня живем, это величайшая заслуга, ведь он построен на 90% комбинатом, Костеревским комбинатом технических пластмассовых изделий. 90% жилья из 130 тысяч, которые сегодня есть в городе, это построено комбинатом Коминтерна. Вся социальная сфера тоже построена Костеревским комбинатом. Это детские учреждения, которыми нам весь район и область завидовала в свое время. К нам северяне приезжали в отпуск, приезжали и вели детей в дошкольные учреждения, и сами уезжали на отдых. Никогда не было того, чтобы мы кому-то отказывали, не было очередей. Не хватало, чувствовали, значит, что есть необходимость. Строили дальше детские учреждения, школы, больницы, которой мы гордимся до сих пор, и которая перенесла большой стресс, но она сегодня функционирует и успешно, в котором работала Нина Григорьевна. Но там и медперсонал работает, старый заслуженный медицинский персонал. То есть есть нам чем сегодня гордиться. Это все тепло, воду, свет город получал от бывшего Костеревского комбината. И сегодня не замечать это, не говорить об этом, не беречь эту историю и не приумножать ее, не доводить ее до наших детей и внуков, это невозможно. И цель сегодняшнего, чтобы мы, значит, и сами и глубже познали историю города, молодого города, в котором мы живем, и довели ее до наших детей и внуков. Это величайшая будет наша общая заслуга. Частицей истории города является и газификация города. Сегодня некоторые говорят, вот я встречаюсь, видят масштабность тех работ, которые ведутся по газификации города, а вот за эти буквально 2,5 года в городе построено, я вам скажу, много ли мало, но 34 километра газовых сетей распределительных. Город практически весь. Мы сегодня разрабатываем проектную документацию по полному завершению газификации города, и которую мы в следующем году планируем завершить. Но ведь газификация города начиналась с бывшим комбинатом имени Коминтерна. В 1985 году пришел газ в Петушинский район. Газопровод строили все предприятия Петушинского района. И в строительстве принимали участие. Надо было свести, газопровод шел от Кольчугина и в город Петушки. Надо было построить, значит, несколько десятков километров газопровода, лес свести на трассе, и комбинат, работники комбината помогали сводить этот лес.
Вот газификация, начавшаяся газификация Петушков дала импульс руководству комбината заняться газификацией. Но судьба сложилась так, что, значит, до 2005 года, пока газ не пришел в город, значит, были разные заминки, разные, значит, неурядицы и в экономике страны, которые не позволяли осуществить это строительство. Сначала, значит, районное руководство выдало технические условия комбинату, преследуя свои цели, значит, подвести газ к Костереву, значит, от газораспределительной станции от Петушков ниоткуда, он сегодня вот идет к нам в город, а из Петушков, от газораспределительной станции, которая находится в западной части Петушков, и обогнуть, значит, пересечь железную дорогу, обогнуть всю южную сторону Петушков и потом везти в Костерево только газ на котельную. Вот такой технико-экономический сначала расчеты, такие технические условия были выданы Костеревскому комбинату в то время, в 1986 году. Естественно, там и диаметр труб, и затраты на строительство были колоссальные, и тех средств, которые требовались для газификации города Костерева, их, естественно, не было. И районное руководство в этом, я скажу, особо какую-то помощь руководство комбината не оказывало. Потому что я в то время уже подключался к этому. Мы ездили и все выколачивали во все инстанции эти деньги, чтобы, значит, получали один ответ, что этот газопровод, значит, нет средств его построить. И тогда просто его исключили. Этот один проект, будем так говорить, начавшийся, похоронили, потеряли 4 с лишним года, около 5 лет. И в 90-91 году начали заниматься, проектировать газопровод от деревни Кибирево. 90-91 год была разработана проектная документация. Комбинат опять пока, значит, в то время начинал, значит, Пышкин Валерий Евгеньевич был заместителем директора на комбинате. Он чуть-чуть позанимался согласованием проектной документации, которая была наработана. Очень много, я говорю, пришлось работать для того, чтобы вот пробить этот важнейший для города объект, построить газопровод. Мы выходили, значит, писали письма и в Министерство экономики, и в правительство, и в администрацию области. И куда только не писали эти письма, какие только встречи не были. Но вы знаете, я не хочу вам подробно объяснять ситуацию 90-х годов, когда разваливалась вся экономика. Были так случаи, что мы приезжали на прием, значит, сменилось правительство. Сказали, езжайте, ребята, назад. Все. Добивались того, что уже строительство газопровода в 1994 году включено было в план Волготрансгазу строить. Но область, значит, дала ответ, значит, там участие области должно быть, определенное финансирование. Что средств у области на эти цели нет. И все вычеркивалось. Лишь только в 2002 году, в 2001 году состоялось совещание в «Газпроме», на котором было принято решение о строительстве газопровода. Очень важный момент сыграла в строительстве встреча Николая Владимировича Виноградова с Путиным, когда он посещал нашу область. Вот после этого последовало письмо еще раз в «Газпром», значит, и начались работы по проектированию и строительству. На сегодня, естественно, я скажу, что в строительстве газопровода участвовали практически все организации района, потому что это сложнейший объект. Там предстояло тоже свести 18,2 гектара лесного массива, 18 гектар леса свести, и причем в болотистой местности в основном, значит, свести. Там газопровод прошел по общей площади в 27 с лишним гектар площадь, где прошел этот газопровод, значит, принимали участие.
В числе строителей, тоже строителей, строительных организаций в строительстве газопровода принимало участие отдельные моменты. До 20 бригад, до 200 строителей работало. Значит, наша обязанность была, значит, в том числе и администрации, обеспечить быт этих людей, обеспечить, значит, своевременную выдачу исходных данных и подготовку рабочих мест, и безопасное производство работы, все. Но, тем не менее, значит, эта задача на сегодня решена, и мы вместе с вами строим планы уже, как завершить газификацию города в следующем году. Я хочу сказать, что практически мы располагаем на сегодняшний день всеми документами, начиная 25-летней давности по истории развития города Костерева. Поэтому сказать, что, значит, газ просто так появился в Костереве, это значит ничего не сказать. Значит, попытки были еще с времен комбината, и только даже в тот перестроечный момент, вот здесь присутствуют заведующие детских садов, значит, директора школ, часто присутствовали у Владимира Прокофьевича на планерках, на совещаниях. Вот в то перестроечное время, когда по полгода не получали заработную плату, когда нечего было покупать и продукты в детских садах, ждали с рынка. Этот момент вспоминаю, когда собирали по карманам, чтобы купить крупу гречневую, в детских садах накормить, перестроечное время, и ждали, когда Юля придет с рынка и принесет какие-то деньги для того, чтобы их в кассу и на эти деньги прокормить детей в детском саду. В то время как раз и администрация в лице Владимира Прокофьевича денно-ношно работала это по строительству и по проведению природного газа в город Костерево. Просто так это ничего не получилось бы. Поэтому сегодняшний день мы увязываем историю из газовой революции в городе Костерево, это с Кленовым Владимиром Прокофьевичем. И поэтому материалы, которые написаны на 25 листах, они подтверждены документально, имеются видеоматериалы, имеются фотографии, и мы считаем, что это один из больших исторических этапов города Костерева. Пока мы в этом живем, это мы не ценим. Чуть проходит время, и когда начинаешь оценивать это 2-3 года назад уже что прошло, история все ставит на свои места. И также и здесь будет все поставлено на свои места. Поэтому мы считаем, что это колоссальная работа. Сработала программа «Газпрома» на 250 миллионов в городе Костерево. Когда сейчас на всю газификацию Владимирской области в прошлом году были выделено около 400 миллионов на всю область. Костерево 250 миллионов. А вот такая программа «Газпрома» не сработала в городе Петушки. Ни рубля город Петушки не получил от «Газпрома». 25 лет газ, а по процентному отношению мы уже превзошли Петушки. У нас сегодня 98% жилого фонда переведено на газ. 98%. А остальные 2% сегодня выполняется проектная документация, и мы уже думаем, как это завершить 2009-2010 год. А по частному сектору, если люди строили сами газопроводы, то сегодня, несмотря на кризис, одновременно разрабатывается проектная документация на 17 оставшихся улиц, до последнего дома в городе Костерево. И если там еще люди где-то оказывали, значит, помогали с этой документацией, то сегодня мы выделили большие деньги, и проектная документация выполняется, и все согласования, документы до прохождения госэкспертизы, значит, выполняет сегодня администрация. Мы считаем, что это просто в Костереве за 3 года произошла газовая революция. Если в соизмерении с другими поселениями, в соизмерении с другими территориями. Поэтому я считаю, что эти материалы у нас все находятся в администрации, они будут доработаны и будут заняты, и займут определенное место в истории города Костерева. Вы чувствуете, все-таки какая уникальная история города Костерева, но в отличие от других территорий, нигде она не собрана и не издана. В отличие от Покрова, в отличие от Петушков. Вот сейчас, допустим, если уже герб и флаг есть в городе Костерева, то гимна-то нет. И вот в ближайшее время будет объявлен конкурс на гимн о городе Костерево. Поэтому желающих писать «Костерево, Родина моя»,
гимн, найдутся. И поэтому, если у вас такие, значит, будут пожелать. Кстати, мы могли бы сейчас слово предоставить Матюниной Светлане Борисовне. Она могла бы уникально рассказать о художниках города Кистилева. Мы говорим о Левитане, то на сегодняшний день в городе Кистилева существуют художники, которые по исторической значимости займут свою историю вместе на столетие в Российской Федерации. Мы сегодня гордимся, что наши художники, на реставрации 3-й год находится Большой театр, наши художники расписывают занавес в Большом театре. Мы гордимся тем, что, значит, иконостас в храме Христа Спасителя, который тоже совсем недавно открылся, принимали участие роспись наши художники. Мы гордимся, что сегодня наши художники расписывают, значит, и занимаются писанием икон в Ярославле. То есть и мы гордимся, что наши художники принимают участие в международных выставках, не то, что там петушки, музей петуха и, значит, картинная галерея, но и зал Владимирский, Лондон, Англия, Москва, международные выставки. Да. То есть, поэтому мы здесь бы попросили бы, поскольку у нас, кстати, Середа Алексей Дмитриевич очень отозвался от Матюниной Светланы Борисовны, когда представляли художника в петушках, что профессиональный искусствовед. Некоторые искусства учатся по 5, по 10 лет, а Светлана Борисовна вот самородок. А писать и рассказать о художниках, о книгах, о письме художника, это не каждому дано. Поэтому художники с ней очень хорошо работают, они как-то вокруг нее объединены. Это десяток художников. И, кстати, когда мы сделали художественную выставку во Владимире, вообще были удивлены, как это так, в таком маленьком городке сосредоточена такая плеяда художников. Созвездие художников, что работают каждый в своем направлении. Поэтому, значит, Алла Анатольевна, которая ведет протокол, уже помечает, что Светлана Борисовна в течение 1,5-2 месяцев представит нам все материалы по нашим художникам. Как много всего получится. Сериалы. Ну, напишу, да. Я как раз из выступлений тех материалов и представлю. Дорогие друзья, значит, хотел, то есть, подводя итоги, мы, конечно, давайте сейчас буквально по 2 минуты дадим слово, кто желает выступить, но не выступит. Значит, предлагаем. Да, у нас материалы и по милиции, и Дом культуры, и, значит, детские сады, и Центр помощи детям. Это история нашего времени. Она, кстати, Центр помощи детям, это труд десятки людей. И там дети, которые туда попадают, минуточку внимания. Поэтому я предлагаю, кто настаивает на выступлении, можно буквально 2-3 минуты. Пожалуйста. Татьяна Ивановна, давай. Я тебя на трибуне еще ни разу не видел. Давай. В Сугом центре очень много собрано материалов о развитии Костерева в целом, о становлении комбината в различные периоды нашего времени, от момента его основания, о людях, таких как о Востоковой, о Песцове Михаиле Ивановиче. А о культуре Костерева сведений очень мало, поэтому предстоит работа большая именно о сборе материалов по конкретным людям, которые внесли свой вклад в становление культуры. Это и режиссеры, которые проработали в Доме культуры, поставили такие спектакли, как Андрей Боголюбский, который славился на всю Владимирскую область. В спектакле принимали участие 45. 100 актеров. 100 актеров.